Здравствуйте, друзья! Это Пластмассовый енот, канал от ИПА и не только. И сегодня мы поговорим о шнековых дозаторах сырья. Но сначала давайте выполним пару простых действий. Во-первых, для тех, кто этого еще не сделал, подпишемся на наш канал. И во-вторых, поставим лайк этому видео. Это поможет нам развивать наш канал и увидеть этот выпуск большему количеству зрителей. Для выполнения задачи по смешиванию полимерного сырья существуют разные виды оборудования. Денис, расскажи, какие виды оборудования существуют для смешивания полимерного сырья? В основном используются такие варианты, как ручная загрузка и ручная выгрузка в какую-то либо емкость. Потом дальше сырье смешивается лопастями либо шнеком. Здесь процесс не автоматизирован. Все приходится делать вручную. Также существуют и гравиметрические дозаторы, либо смесители. Они работают по принципу взвешивания каждого компонента с последующим смешиванием и загрузкой в термопласт-автомат. А сегодня мы рассмотрим вариант шнекового дозатора-красителя. Шнековые дозаторы-красители тоже подразделяются на виды. Шнековые дозаторы-красители могут быть однокомпонентные, двухкомпонентные, либо трехкомпонентные. То есть в однокомпонентном дозаторе у нас поступает только один вид красителя, который смешивается с основным нашим материалом. Двухкомпонентным, соответственно, две добавки, будь то два цвета красителей, либо во втором баке мы можем смешивать дробленый материал, либо трехкомпонентный, где можно еще какие-то, может быть, меловые добавки добавлять и смешивать с основным сырьем все три компонента. И в зависимости от типа добавки существуют разные шнеки для дозаторов. Да, у дозатора в основном бывают 4 варианта шнека: 12 мм диаметр, 14, 16 и 25. Соответственно, при меньшем диаметре шнека у нас повышается точность, и такой вариант может добавлять более мелкую фракцию. С увеличением диаметра шнека мы можем загружать дробленку, к примеру, с более крупной фракцией. Денис, теперь расскажи, как правильно подобрать дозатор. Чтобы подобрать правильно дозатор-краситель на производстве, нам нужно знать общую производительность нашего основного оборудования. Во-вторых, что нам необходимо знать, это наше процентное соотношение всех добавок к основной производительности термопласт-автомата. И в-третьих, нам необходимо знать общее количество компонентов, которые мы будем добавлять. В принципе, этого достаточно, чтобы правильно подобрать шнековый дозатор. Дозатор состоит из основной базы, в котором происходит смешивание. Эта база монтируется на материальный цилиндр термопласт-автомата, и сверху на базу устанавливается бункер-сушилка. Отверстий сверху крепежных нет. У каждого клиента и сушилки бывают разные, поэтому на производствах просто просверливаем отверстие на нужном нам расстоянии. Дальше у нас имеется смотровое окно, где мы будем наблюдать процесс смешивания. И миксером происходит процесс дополнительный смешивания перед загрузкой в материальный цилиндр станка. То есть так выглядит окончательный процесс смешивания перед загрузкой в термопласт-автомат. Мы видим лопасти, которые довольно-таки надежно приварены. А сзади мотор, который крутит, вращает миксер. Мотор на каждый шнек. И контроллер, где все выводы на все три мотора, на вход с сигнала впрыска. Если ставится на экструдер, а не на ТПА, то на выход с экструдера. Сигнал. Вмещатель, пищалка и главное питание. Также у нас имеются загрузочные баки для красителей, либо других каких-то добавок, либо для дробленки. Внутри сюда засыпается, соответственно, либо краситель, либо дробленка, да, либо какая-то добавка меловая там. И вон мы видим шнек. Это 14 мм шнек. На втором компоненте у нас установлен шнек 25 мм. Мы
хотим его приспособить под загрузку дробленки. То есть 14 мм это оптимально для красителя, а 25 это лучше для более крупной фракции, для дробленки. А какие еще бывают шнеки? Шнеки бывают 12 мм, 14 мм, 16 мм и 25 мм. Чем больше фракция, рекомендуется устанавливать шнек большего диаметра. Вот на эти окошки можно смонтировать загрузчик. Да, вот на это посадочное место мы можем стандартный вакуумный загрузчик смонтировать для загрузки дробленого сырья, автоматической загрузки дробленого сырья. То есть для красителя нет смысла ставить загрузчик, да, потому что очень мало расходуется. Да. А для дробленки, может быть, имеет смысл, если загрузка большая. Если засыпать полностью бак дозатора красителем, ну, на одну смену, а то и больше, его точно хватит. По поводу дробленки, я так понимаю, что мы несколько ограничены по производительности, да. А если расход дробленки там несколько десятков или сотен килограмм в час, да, машина там 1000 тонн, 2000 тонн, то да, этот девайс не подойдет, нужен будет, что гравиметрический. Да, верно. У нас получается максимальная производительность дозатора на одном компоненте 40 кг в час. То есть через основную базу мы можем пропустить порядка 400-500 кг в час максимально, а через шнеки мы можем пропустить максимум 40 кг в час. При смене видов красителей можно быстро очистить шнек, открутив снизу шнека вот это ручное отверстие, тем самым материал весь мы старый очистим, и при помощи контроллера дополнительная автоматическая прочистка есть. Перед тем, как монтировать дозатор на термопласт-автомат, необходимо произвести его калибровку. Калибровка позволяет нам определить и задать в контроллере удельный вес материала, то есть количество материала, который загружается шнеком за единицу времени. Что важно, необходимо делать эту калибровку не на станке, а на отдельно стоящем дозаторе, чтобы можно было взвесить попадающий материал. И это необходимо делать каждый раз при смене материала, так как форма, вес гранул и так далее, они меняют вот этот удельный вес материала и производительность дозатора. Произведенные калибровки можно сохранять в этом дозаторе в рецепты. Если потом вы возвращаетесь к тем же самым материалам, можно эту калибровку подгрузить и уже повторно дозатор не снимать с ТПА и не делать калибровку еще раз. Сейчас мы покажем, как производится калибровка дозатора. Этот дозатор оснащен двумя приводами загрузки сырья с разными шнеками под разное сырье, поэтому калибровка будет производиться в два этапа. Сейчас мы покажем, как это делается, но сначала мы проведем небольшой гайд по контроллеру этого устройства. Андрей нам расскажет, что скрывается в интерфейсе контроллера. Включаем наш дозатор, контроллер. Пошла загрузка. После включения попадаем на главный экран. На главном экране у нас здесь расположен общий вес впрыска. Далее время загрузки материала. Speed 1 и Speed 2 – это скорость вращения шнека, первого и второго на самом дозаторе. Это он сам рассчитывает их, это не мы задаем? Да, он их сам рассчитывает. И здесь задается, сколько он должен грамм подать. На каждый впрыск. На каждый впрыск. Он в процентах задаем, а грамм он сам считает. Ну да, да. Далее у нас есть кнопка симуляция. Если мы ее нажмем, он по этим настройкам все сделает один раз. И старт — это начало работы самого дозатора в цикле. Далее введем страницу настроек. Здесь как раз задается общий вес впрыска, процентаж дозирования первого и второго бункера. Эти настройки мы не трогаем. Опять же, общее время загрузки, скорость, которую он сам рассчитывает. Здесь тоже мы ничего не трогаем. Далее переходим к странице рецептов. Страница рецептов — это он может их сохранять, можно рецепты. Сохраняется именно процент дозирования, общий вес впрыска, время загрузки
материала и калибровочный вес, который изначально калибруется. Далее загрузить, сохранить и использовать тот или иной рецепт. Далее переходим на страницу очистки шнеков. Очистка шнека первого бункера, очистка шнека второго бункера и очистка миксера. Это страница именно калибровок. То есть наполнение шнека, если в нем нет никакого материала. Как только шнек наполняется, можем уже тестировать тест. Потом сюда вводим значение, сколько грамм получилось после тестирования. Next 2 это переход к калибровке второго бункера. И страница приветствия. Так, ну что, проведем калибровку одного, потом другого бункера. Да. Для калибровки нам потребуется сам дозатор, он стоит на столе, и какая-то возможность улавливать то, что из него выпадает, и взвешивать. Вот мы коробочку такую сделали. Вот, и потом мы эту коробочку будем ставить на весы с точностью в грамм или лучше 0,1 долю грамма, чтобы взвешивать результаты калибровки. Дозатор должен быть подключен к сети переменного тока, 220 вольт запитан. К станку будем подключать его потом. При повторной калибровке, при переходе на новый материал, если уже дозатор стоит на термопласт-автомате, можно весь его не снимать, так как он тяжелый, наверху еще сушилка ставится, да, то можно просто по очереди снять вот один бункер со шнеком, вот здесь вот есть узел такой, и потом снять второй и произвести их калибровку отдельно. Давай запускаем калибровку первого узла. Так, вот у нас усыпан материал. Каждый бункер. Вот в первом бункере есть материал, это краситель синего цвета. Вот во втором бункере у нас тоже есть материал. Здесь разноцветная у нас дробленка. Сейчас будем калибровать правый. Так, переходим в меню калибровок. Так, сначала мы делаем наполнение шнека, да, чтобы сразу начал сыпаться материал. Вот у нас уже был шнек наполнен, поэтому сразу начал сыпаться материал. Вот. Берем и высыпаем. Заполнение шнека произвели. Теперь нажимаем кнопочку тест и ждем. Сколько там секунд? 50 секунд стоит время тестирования. Начал сыпаться материал. Суть в том, чтобы замерить, какое количество материала будет загружено за контрольный отрезок времени за 50 секунд. И потом этот материал мы взвесим. «17,1 грамма». Вот точка. 17. Лучше делать несколько замеров и считать средний вес каждого замера. Мы сделаем 3 замера и посчитаем среднюю. Делай второй. 17,3. Второе тестирование. A few moments later. 17,4. Это последнее, третье тестирование. Так, считаем среднюю. Да, у нас получилось 17,26, это значит 17,3 грамма. То есть в среднем за 50 секунд он насыпает 17,2 грамма при заданной скорости шнека талонной. Далее переходим ко второму бункеру и проводим все то же самое. Фил. Теперь тест. Так, вот на
дробленки уже 11 граммов. Второе тестирование. 11,5 граммов. Так, и третий тест. 11,2 грамма. Так, средняя 11,2 грамма. Даем настройку. Все, да? Все, и выходим теперь. Ну, все, калибровка завершена. Осталось задать процент примеси первого и второго материала к основному материалу. И он сам рассчитает вес и сам рассчитает скорость шнека, с которой он должен вращаться, чтобы обеспечить данный вес. А если вес будет превышать возможности по производительности этого дозатора, то он выдаст ошибку и не позволит работать. Задай этот большой вес. 50%. Это показывает, что 464 оборота. Так он вращаться не умеет. Вот если мы задаем сколько? 1%. Он предлагает 9 оборотов. Ну, давай какую-то зададим цифру. Ну, более обычно красивую. краситель ставит 2% дозирования. Это краситель, ну, 2%. И 10% дробленки. Это 143 оборота в минуту. Теперь давай сохраним рецепт. Вот на главном экране все значения у нас поменялись. То есть 1-2% это значит 3 грамма красителя, 15 грамм. 15 грамм дробленки будет засыпать. Теперь, чтобы сохранить рецепт, переходим в рецепты. Это будет у нас, допустим, первый рецепт. Мы нажимаем загрузить значения наши, которые мы сейчас получили. Вот у нас это все наши калибровки, которые были, процентаж. И нажимаем сохранить. И чтобы этот рецепт использовать, нажимаем Use, использовать. Установили дозатор вместо бункера. Бункер поставили наверх. Подключили его к контроллеру. Включили, вот провод от него идет. Это провод сигнала с... Сигнал 24 вольта он берет Спрыска. с прыска. И минус мы берем с блока питания. Угу. Нужно будет эти провода еще уложить сейчас аккуратненько все. Вот этот провод, который идет к сигналу с впрыска, называется injection сигнал. Вот, а это выходы на первый шнек, на второй шнек, на мотор миксера и питающий кабель. И теперь мы запустим всю эту конструкцию и посмотрим, как она работает. Ну, задал граммовку, сколько нужно, процентаж. И теперь, ну, если мы будем работать, машину будем запускать в цикл, то нажать надо Start SV. Если просто посмотреть, как это будет все работать, то симулятор. Ну, машина у нас выключена, термопост автомат, поэтому мы делаем симуляцию. Ну ладно, в общем, вот, все работает. Все у нас смешалось в кучу. С вами был пластмассовый енот, и сегодня мы разобрались с тем, как работает шнековый дозатор. Не забывайте ставить лайки нашему видео, а также заходите в наш телеграм-чат Литье на ТПА и подписывайтесь на наш телеграм-канал Пластмассовый енот. До новых встреч!